Ми сьогодні зібрались, щоб залишити такий слід в історії. Я думаю, що це буде цікаво насправді і студентам, і людям, які стикаються з діагнозом злоякісних пухлин, будь-яких, не тільки той, що була у вас колись давно, і яку ви перемогли. Це дуже круто, і насправді я завжди, завжди вас згадую. Як приклад такої боротьби, і стійкості, і сили, тобто ви пережили багато. І тому я хочу сьогодні поділитися історією цією з людьми. Як ви от дізнались про те, що є якась хвороба і щось у вас... з чого все почалося? Ви пам'ятаєте? У ну, 2019 році ми з супругою лежали у лікарні УВД Дніпропетровської області на обслідування. И в процессе обследования супруга пожаловалась лечащему врачу, что у меня плохая проходимость пищи. Бывает тут задержка в пищеводе пищи. И доктор меня направил на обследование в Мечниково. Там сделали гастроскопию и взяли часть тела, которое там находилось на обследовании. И 28 декабря поступил звонок о том, что нужно приехать забрать результаты анализов. Какие анализы они не сказали, сказали, только на, на ну, лично uh -huh. можно забрать. И мы с супругой сели на машину, приехали в Днепропетровск, и нас поздравили с Новым Годом, сказавши, что у меня рак. Есть две опухоли и есть раковая опухоль. Какая из них была на тот момент, мы не знали. Но, естественно, было первое можно сказать, я уже немножко ожидал по результатам, что будет плохо. Но, естественно, это была шокирующая новость. Сообщить о том, что у человека практически неизлечима болезнь, это тяжело тому, кто это говорит, а тот, кто воспринимает это, принимает первый раз в жизни, это еще тяжелее. Я же не говорю, успокойся, я не я, но мы победим эту болезнь. Есть люди, которые побеждают, и мы должны победить ее. Я буду искать все пути для того, чтобы ее победить. Будем обследоваться, устанавливать правдивость данных первоначальных. Вдруг ошибочно, но была надежда, что ошибочные данные. Но тем не менее, по приезду в город, я, зная массу людей в городе, меня практически все знают, старшее поколение практически все знают в городе, при вопросе, как дела, я говорю, у меня болезнь рака. И при вопросах я отвечал, что да, у меня рак пищевода обнаружили, сейчас обследуем. Мы приехали в Днепропетровск, врача мы видим первый раз, он говорит, мы вам сделаем операцию, не бойтесь, все, спокойно, так вот. Пытань нема. Мы сделаем операцию, а как я буду жить после операции, в каком я буду состоянии после операции, смогу ли я ее перенести, Вообще обсуждений нет. И вопрос в другом. А перед операцией, облучение, химиотерапия, потом послеоперационная реабилитация. Об этом никакого и слова нет. Я пытаюсь задавать вопросы, мне не, ничего не отвечают. Значит, я прохожу к мнению, что я могу получить помощь вот здесь, в этой клинике, но не в полном составе. Не в полном объеме, которое бы меня удовлетворяло. Я узнал, что есть такой профессор, Алексей Петрович Колесник, он находится, находился в то время в городе Запорожье. Естественно, я поехал в Запорожье. Самая важная вот черта доктора, когда я пришел, заводят меня ассистенты и говорят, «Доктор Алексей Петрович, вот человек, у которого обследовали, есть рак пищевода, вот, и он полностью прошел обследование, хочет поговорить с вами». И вы сидите за столом, так непровижденно говорите, я могу делать такие операции. И ну, поздоровались, вы говорите, Я могу делать такие операции, у вас такая добродушная улыбка на лице, вы так это спокойно говорите, доверительно. Вот. И следующие слова я говорю, доктор, вы поймите меня, говорю, может, я не прав. Но я уже принял решение, что вы будете делать операцию. Хотите вы ее делать, не хотите, но будете вы ее делать. Потому что я на тот момент ближе человека, который бы меня понимал в той ситуации, в которой я находился, кроме членов семьи, я не находил. Когда вам сказали, что у вас есть диагноз злоякисной пухлины, ну, разгубленность, да, есть конечно, страх, конечно, конечно Ви почали збирати інформацію, скрізь де тільки можна, як ця хвороба лікується і де її можна лікувати? Правильно? Да, да. Ви консультувалися в кількох місцях. Що важливо є для пацієнта, коли він приходить на консультацію? Що важливо почути, які емоції відчути? Що від лікаря хоче почути пацієнт? Коли ми з вами познайомилися перший раз, я вам одразу задав вопрос: а які гарантії? А вы говорите, ну у меня больше 90% удачных операций. Это было, можно сказать, как сейчас требуют гарантии безпеки. Это гарантия того, что человек может и делает то, что он делает. Это и любимое его дело. Я же собирал не только информацию о э, болезни, я информацию собирал и о вас. Когда я прошел кардиоцентр позвонил доктору, доктор говорит: Все, мы готовы вас оперировать, проезжайте 9, 21 числа 21 апреля это прошло буквально три месяца с момента обнаружения заболевания. То есть нельзя тянуть нельзя растягивать, потому что болезнь будет профицировать, я понимаю дальше, но тем не менее и после окончания кардиоцентра процедуры лечения, Нельзя было тянуть, і буквально меня через 5 днів зділяли операцію. Скажіть, будь ласка, під час от цього э, періоду, коли вам сказали, що у вас злоякісне утворення стравоходу і э, до часу проведення операції якось змінювався ваш стан відношення до себе, до, э, до світу, до операції? Ну, от світогляд якось змінюється у пацієнта під час. Я скажу, что ничего не менялось. Образ жизни как вел, работал, помогал семье, ну только отвлекался, естественно, на процессы э, обследования, на процессы, связанные с будущим лечением. будущей операции Но вам, мабуть, казалось, что химиотерапия, это капец, я ж не замужу там, ну, казалось такие, читала читали? Ну, некоторые говорят, у некоторых там волос выпадают, все, просто элемент, я Многого не понимаю, потому что я не медик, я юрист. Но я понимаю, что есть протокол, в протоколе есть название лекарства, и уже доктор по состоянию назначает, какую химию вам необходимо. И больше ничего. Но переносил его нормально, если вы кажете, что... Переносил вы... нормально, я говорю, я за рулем ездил после химии, я часик лежал, полтора дремал, вот, а потом садился за руль 90 километров спокойно проезжал. До... А дома после я вел его... обычный нормальный образ жизни. А от на, на операцію, як які відчуття є у людини, яка йде, на дуже складну операцію? Ми виконали операцію так звану Льюіса, це резекція стравоходу з резекцією шлунка і а, відновлення цього стравоходу а, за рахунок шлунку, тобто робиться новий стравохід, який підшивається до а, старого, скажімо так. Да, да, да. Я, з якими почуттями ви йшли на цю операцію? Чи було вам страшно, чи ну от? Я. Ну, я шел с такими почутями, как будто бы шел в кафе выпить чашечку кофе. Ничего не боялся, вообще не было ничего. Я 21 числа апреля приехал в больницу, вот, оформили документы все. А 22 с утра мне уже была назначена операция, и 22 апреля это мой второй день рождения. Я рожден 22 августа, а 22 апреля. У мене второй день речення. А які поради людям, які, скажімо так, проходять цей шлях зараз? Основні, от кілька пунктів: один, два, три. От людям, що необхідно, як себе поводити, щоб пройти цей шлях і перемогти з страшну хоробу. Будьте увереним, увереним в себе. У вас має бути сім'я, яка буде вас підтримувати всьому, тому що ви. Починайте і ділайте, і увереним бути в докторі, в тот, який вас лечить. Я вам дуже дякую, що ви поділились своєю історією для наших глядачів, для майбутніх поколінь, тому що це відео залишиться для людей, щоб вони не боялись і знали, що все можливо, якщо ти дуже всього хочеш.